Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен. Легкий сніг. Здоров'я Вен. Сили оборони України ліквідували зенітно-ракетний комплекс Тор сьогодні, 15 травня, четвер традиційне зведення з військовим експертом Романом Світоном. Поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, поділіться нашою розмовою, напишіть, звідки ви дивитеся. Дуже важливо, аби у нас було з вами контакт. Все читаємо, беремо до уваги. Пане Романе, це самі росіяни показали, що вони втратили ЗРК ТОР, і що цікаво, це на Каховському напрямку. Но Мадьяр сказал, что должна быть килл-зона, будет килл-зона. То есть вот она примерно в таком режиме и создается. Причем килл-зона, так называемая, это на глубину боевого радиуса наших средств поражения. Ну, это в этом случае тактического уровня. То есть у нас есть беспилотники, Мадьяр очень хорошо ими работает, на глубину уже до 30 километров даже на оптоволокне. Потому точно вывести на цель, допустим, особенно по зенитно-ракетный комплекс. Это ЗРК малой дальности, который армейский зенитно-ракетный комплекс, который этот же дрон на оптоволокне, он же его вычисляет и он же его поражает. Там того вот дрона на несколько сотен долларов всего лишь. Плюс прямое управление. Естественно, идет отминусование. Но ну, на металлолом, может, они его издадут. А більше, більше він уже виконувати свою задачу. не зможе. Пан Роман. Також повідомляють, що наші сили оборони на курському напрямку розбили логістику Росіян в напрямку населеного пункту снагость. Я так розумію, це аби це робиться для того, аби угрупування військ росіян, які планують можливо там наступ відчули проблеми з постачанням всього, що їм потрібно для передової. Это работа под Теткина. 217-й полк воздушно-десантный, Ивановский, российский, плюс некоторые части армейской разведки пытаются прикрыть направление со стороны Теткина на снягость на ту же базу у них в Рыльске. Почему вот последние несколько дней наносятся удары? Мы получили новую партию М-30, М-31 ракет для «Хаймерсов». Работают, продолжают работу на армейском уровне, но это все-таки армейский тыл, то есть максимум глубина 30-40 километров армейских тылов. Вот достают, есть чем достать, работают ракеты э, эти американские, это то, что нам э, передали немцы, то есть Германия получила разрешение на поставку, на продолжение поставок нам ракет американских М-30, М-31, и вот работают хайнерсы, то есть отминусовывают в том числе и логистику, но логистика-то от снягости, которая важна, Именно для удержания, для россиянам она важна, для удержания как раз направления в сторону э, Теткина, Так как практически все мосты через Сейм в этом районе мы уничтожили тоже теми же ракетами. И у них остается только вот движение со стороны Снягости, то есть на направление для поддержки. Потому это общая такая комплексная задача, которую выполняют наши сейчас войска на этом направлении довольно-таки успешно. То есть повторная, можно сказать операция по курскому направлению. Причем, если честно, мы с вами об этом года полтора-два говорили. Начинать надо было ее с Теткина. Не с Суджи. Ну, понятно, почему на Суджу пошли тогда еще в сентябре прошлого года. Потому что россияне там в районе Суджи собирали э, достаточно такое серьезную группировку, чтобы двинуться на сумму. Это был такой контрудар, так называемый, для того, чтобы выбить, не дать возможности двинуться на суммы. Выбили, вопросов нет, но реально, конечно, контроль курского направления, то есть создание так называемой зоны безопасности на курском, на курской земле. Начинать вот лучше из-под Сейма, из-под Теткина. Ну, во-первых, то, что карман, мы уже сколько раз говорили Теткина, и слева прикрытие с самой рекой Сейм. Почему важно именно так? Вот сейчас повторное операция, которая проводится уже грамотно, правильно, вот с, к, с, прикрытием реки. Ну, естественно, я так думаю, что где-то до снягости примерно, вот тетки на снягость, та же Суджа по реке Суджа, только не населенный пункт, а река Суджа. Эти высоты, которые к нам западные, юго-западные, они будут заняты нашими войсками. Пане Романе, гострі картози підрозділ повідомляє, що на покровському напрямку вже є своя дорога смерті для росіян. Вона була я пригадую на курському плацдармі, А тепер вони кажуть, є таке подібне щось на покровську. Правда, вони не уточнюють де. Ну і кадри ми показати на жаль не можемо, але там фактично дороги. 300 метрів, вона повністю всіяна всі росіянами. Я так зрозумів, це єдиний шлях, де їм можна просуватися. Ну і відповідно Там гострі картози їх постійно накривають. От, по карте, покажуть от рубеж Сілідова. Тобто, э, росіяни ще -то до Селидова з юго востока з Востока можуть пересувати э, сили средства свои. Но от Реально, якщо Селидово провести севера на юг, отсечь Селидова, то есть вот, вот примерно, да, да, вот, вот оно. То есть до Селидова они еще как-то с востока, с юго-востока могут что-то подтягивать. А реально вот это вот, ну, может можно на юго-запад, то есть чуть-чуть западнее провести. И вот все, что западнее Селидова двигается, это практически все для них дорога смерти. То есть вот этот выступ, вклинение, так называемое, Покровское, все, что западнее Селидова, для россиян это проблематично. Они почему и в принципе до да, Покровска или там, да, той же, э, до того же Удачного доползают, только с помощью, в основном с помощью осликов, слова, ну специально утрируют, то есть э, практически ничего не доходит из железа. Э, любая дорога, там дорога смерти, потому с трех сторон, с юга, с севера, с запада, работают наши впивидроны, они достают, я уже сказал, там плюсом 30 километров даже, даже оптоволокно. Плюс работает несколько бригад артиллерии по этому направлению. Туда сейчас подходят новые стволы, туда идут дополнительные боеприпасы как раз для того, чтобы разматывать российское это вклинение. То есть для, для, нас это, с одной стороны, хороший полигон для уничтожения россиян, но у россиян, получается, все, что западнее Селидова, это и есть дорога смерти. Потому вот им бы, им с точки зрения военной, если они в, в прошлом году доползли до Покровской, не подтянули фланг, им надо было отойти до Селидора. Вот то, что они не сделали в зиму, им надо было отойти до Селидова. Почему остались? Потому что политики приказали. Приказал Путин добежать до Днепропетровской области. Вот они положили десятки тысяч. Там легло примерно армейское подразделение до 50 тысяч россиян именно по этому направлению. Вот это стоимость политических заказов, которые выполняют уже военные за счет своих жизней. Ну, нам-то этих жизней не жалко. Понятно, вопросов нет. Просто показываю на пальцах, как нельзя делать с этой точки зрения. И в принципе, за эту летнюю кампанию, если у нас будет достаточное количество сил средств, особенно авиационной, без авиационной поддержки сложновато, но сейчас авиация подтягивается. Это вклинение мы можем срезать примерно как срезали вклинение в 2023 году, если кто-то помнит, времен, временский клин так называемый. Время, Где-то за літню кампанію срезали. Здесь теж можна буде зробити за це літо за літню кампанію нашими силами. Но опять же, тут, звісно, все буде зависеть від наличия сил средств і от замисла у главкова. Друзі, залишилось зовсім трішечки, аби закрити збір для наших бійців, нашим хлопцям та дівчатам прилетіло від окупантів, вони розбили позиції і знищили генератори. Тому терміново треба поновити, боєздатність Наших підрозділів, давайте хто скільки зможе зробимо так, аби сьогодні вже цей збір було закрито. Пане Романе Ротерс, агенція повідомляє, що Британія разом з Німеччиною розробляють якусь новітню зброю ракети з дальністю. Британія Німеччина на 2000 км. кілометрів, і заодно британці передають активно Україні макети різного роду озброєння, аби водити в оману росіян. Взагалі, наскільки макети справді допомагають відвести удари по справжній техніці на фронті? 90% російських ударів, які йдуть по тилам нашим, сейчас даже, это удари по макетам. макетов иногда в десятки раз больше чем то есть ну грубо на один допустим на, на один комплекс передается 10 15 20 до 30 макетов бывает бывает вот так причем сначала заводятся макеты располагаются потом заходит настоящий комплекс неважно какого уровня то есть и россиян россияне, российские аналитические центры просто не не могут вычислить расположение настоящего комплекса, лупят по всему, что попало. То есть в основном 90% ударов российских, которые идут и, вот и баллистическими ракетами, там всякими кинжалами, что они пытаются аэробаллистикой надо доставать. Это все обманки, которые они раздалбывают, и в конце концов решаются два вопроса. Первое, сохраняется целость и сохранность наш настоящий комплекс, а во-вторых, российская ракета уходит в песок, то есть в поле называется, в белый свет как копеечка. То есть правильный, грамотный подход, и он дает возможности как раз выполнить основную задачу прикрытия со стороны ПВО. То есть, такое себе ПВО довольно-таки интересное. Оно ну, где-то сотню лет этот, этот подход используется. И в принципе вот наши войска с помощью наших партнеров это все естественно хорошо применяют. То, что сейчас пытаются разработать британцы вместе с немцами, ну, конечно, перспективное оружие. Скорее всего, они пытаются как, как минимум заменить тамагавки. Почему 2000 километров? Да доставать надо до Урала. Вот реально, допустим, со стран Балтии достать до Урала, потому что уральские, уральские военные заводы надо доставать. Нам тоже эти 2000 километров надо. До Урал вагон завода от нас 2000 километров. То есть это, это, это те... 2000, которые должны иметь европейские страны для уничтожения основного потенциала России. То есть это европейская часть России. Ну что такое Урал? Урал ⁇ это граница между Европой и Азией в континенте Евразии. Это вот, основные заводы, основные, до 30% практически российской военной мощи. Она расположена вот на европейской части и до Урала. Если ее отминусовать, из-за Урала там уже Китай начинается, за Уралом Китай. Потому э, правильное решение по дальности, но ну, оптимальный вариант, конечно, двухтысячники это э, либо типа э, крылатых ракет, э, то той же, да, в принципе тот же, допустим, э, тот же Таурус. Если его увеличить по дальности, а что значит увеличить? Просто центровку изменить, добавить э, еще там на, на 1500 километров э, авиационного керосина или там. На чем он идет, то есть топливо. По большому счету тот же Таурус, просто с увеличенным баком. Двигатель будет работать. Двигатель ТРДД, это турбореактивный двигатель двухконтурный самолетный там малого класса. Но он будет работать не один час и не проблема. Дотолкает Таурус и до той же, до того же, до тех же Уральских гор. Причем почему вот именно именно Таурус лучше брать за основу? Там все-таки система Стелс. Там возможность полета на предельно малых высотах с огибанием рельефа местности. Единственное, что надо, конечно, карту, цифровую карту высот иметь всю до Урала, по крайней мере. Это значит, спутниками надо снять. Но ну, американцы сняли, если поделятся, через британцев поделятся. То есть она будет, ракетам нашпигована практически тысячу маршрутов, маршрутами, как выйти на уральские заводы. Потому я думаю, а тем более Storm Shadow Scalp, это британно французская ракета, и Таурус, если их совместить и добавить, допустим, полторы тысячи километров за счет топлива, еще там, там центровку, понятно, надо изменять будет, но это тот же Таурус дойдет без проблем. Хотя реально, конечно, если нам, допустим, брать под задачу, нам оптимально эти две тысячи километров преодолевать с помощью баллистических ракет. То есть для нас лучше ГРОМ добавить там еще одну ступень, допустим, там двухступенчатую сделать, там твердотопливную или одноступенчатую э, на жидком топливе и доставать до Урала. То есть мы это можем сделать. Мы уже сколько раз говорили, Украина ракетная страна. Э, если мы э, Сатану делали, ну это небольшая проблема на базе Сатаны, на базе этих разработок, а это уже 11 тысяч километров. Это уже грубо Пекин. То тот же, тот же та же таже Корея, Корія. есть їх можна буде доставати, пане Романе. Вчора диктатор Путін затвердив делегацію, яка має е, сьогодні, 15 травня. Бути присутньою, може вже і присутня в Стамбулі. Я просто зараз зацитую склад делегації і запитаюсь потім вас. А хто це? Так, от Мединський, колишній міністр культури, Галузін, заступник Лаврова, але не перша особа. Кастюков важливий, але не політичний гравець. Силовик Фомін, заступник міністра оборони, але це навіть не перший заступник, а другий ешалон. Тобто. Що каже до прикладу, е, очільник МЗС Естонії Маргус Цахна, який зараз перебуває, там же ж міністр закордонних справ Альянсу НАТО, зустрічається в Анталії, де і Сібіга зустрічався з Марко Рубіо. Він каже наступне: що склад делегації Російської Федерації в Туреччині це ляпас для України та всього світу? Ну, так і є, тільки чому він наказався такою пощучений? Да, бо тому, що розпіаріли, ну ми ж говорили з вами. Ну как? Бегали там, понты колотили. На, это наши все вместе с нашими партнерами. Путин выйдет, Путин приедет. И там вы, вы, это, вытаскивали этого бабака со, со, своего, со своей норы. Путин что сделал? Он отправил ту же практически делегацию, Мединский и там замминистра обороны. Это та же практически делегация, которая была и руководитель Мединский, которая принимала капитуляцию Украины в Стамбуле в втором году. Им военные четко объяснили, что ребята, разбегайтесь, вы ну, лучше сразу капитулировать Украинская армия не будет, и украинское общество в том числе. Разбез, разбега, разбежались, как вернее, как э, по, по, под плинтуса позалазили все, никто их практически не слышал, и вот три года повозили, поводили козу, Запустили опять идею этих мирных саммитов. Мы же помним эти инаугурационные саммиты, два роки с этой идеей. Естественно, Путин кого отправил? Да, отправил. Мы с вами несколько дней последних об этом говорим. Кого он туда отправил? Естественно, это пощучено. Пане Романе, якщо говорити про США і Європейці, от вчора глава МЗС Франції сказав, що вони фактично цими санкціями вхопили за горло. Путіна зараз повинна ж бути якась реакція, Очевидно, вони ж Трамп же ж хотів, щоб і був і Путіна, бо хоч якась там е, вищий рівень делегації. А тут, взагалі е, третій, четвертий ешалон присунився від Росії. Очевидно, що це ні е, до чого не призведе нормального. Чи будуть як ви вважаєте, якісь дії з боку наших партнерів, які кричали, що будуть і санкції, і якісь обмеження, і тиск на Росію? О, давайте я по-военному скажу, если что запикаете. Вертел э, Путин эти санкции на своем эскандере. Это для понимания процесса. Потому что то, что они накладывают, это так, для галочки, не более того. Эти санкции абсолютно никак на российскую экономику, которая, которая нашла механизмы их обхода, абсолютно никак не действуют. Самые болючие санкции на россиян – это санкции были Малюка Буданова санкции Гуры Малюка. Вот, вот э, эти санкции такие серьезные, они действительно били по российской углеводородке. Так вот, э, это санкции основные, которые накладываются непосредственно нашими силами обороны Украины на российскую экономику, военную экономику в том числе. Их надо возобновлять. А все остальное, что там рассказывают сказки, какие-то они там санкции ввели. Единственную санкцию, которую реально не могут вести, полное отключение от SWIFT, а это не произошло. Понты поколотили, несколько десятков банков российских отключили. Основные банки, по которым идут платежи, они остались и к SWIFT подключены. Та же самая картина, еще одни такие серьезные санкции могут быть вторичные, так называемые, если признать Россию спонсором терроризма, государством спонсором терроризма. Министерство обороны Российской Федерации, террористическая организация, которая убила сотни тысяч украинцев, гражданских в том числе. То есть а государство Российской Федерации спонсирует Министерство обороны Российской Федерации. Так почему это не спонсор терроризма? А вот если его признать, российское государство, спонсором терроризма, после этого автоматом вводятся все вторичные санкции на все контакты с этим государством. Их надо закатать в санкционную банку. Поки цього не зроблено, поки не введені по то есть, от и відключення э, введение, і вот, введення признання Росії государством спонсором терроризма, Все остальное це тільки на грамоте. А Путін ще раз повторюю, якщо запікайте, Путін вертів всі санкції, всіх переговорщиков на своєму іскандері, пане Романе, сполучені Штати Америки кажуть, що вони проти того, аби Зеленський був присутній на саміті НАТО в ГАЗі через. Ну, Воно буде через місяць десь. Так? Я не пригадую, коли дата, але от вже і начебто буде на інших, всі інші кажуть, що хочуть, хочуть на інших рівнях буде зустрічі на рівні міністрів закордонних справ, на рівні якихось генералів. Марко Рюте, очільник генсек НАТО, каже, що, мовляв, ще нічого не вирішено, хто куди буде запрошений. Чому США, чому Трамп так проти того, що було присутня Україна, присутній був Зеленський? Ну, не Украина, давайте уточнять, Зеленский однозначно. Почему? Потому что все таблоиды сейчас говорят именно о Зеленском. Да, не хочет Трамп, скорее всего, увидеть Зеленского где-то, э, в каком-то месте. Там Личняк, мы с вами об этом говорили. Ну, бывает такое, Ну жи, по жизни всякое бывает. Э, личняк, который связан с э, э, импичментом Трампа, который очень болезненно его тогда перенес. А как раз из-за Зеленского... Трамп нарвался на импичмент в свое время. Потому у него психологическая такой барьер э, по Зеленскому, и он однозначно не хочет его видеть практически нигде. С бы он там не встречался, там обязательно какой-то конфликт, либо, либо э, это конфликт навсегда. То есть... Э... Пане Романе, дякую вам за це зведення. Нагадаю нашим глядачам сьогодні 15 травня. Четвер, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте ваші запитання. Пишіть, будь ласка, і, звичайно, ж натисніть дзвіночок, аби вам щодня приходило сповіщення про воєнне зведення з військовим експертом Романом Світоном. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24-го каналу. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося, і де б ти не був під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затища. Ми всюди, де зручно тобі. Ютуб і на сайті, в ефірі і в телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не не підведемо разом 24 години кожної доби і разом до миру чи перемир'я, до фіналу до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.